Привет всем! В этом коротком видеоролике хочу поделиться своим опытом обслуживания электродвигателя, вентилятора, отопительной установки автомобиля Hyundai Santa Fe в кузове DM. Причина: при работе отопительной установки появился неприятный шум, точнее писк от этого электродвигателя. Итак, чтобы добраться до самого моторчика, нужно снять защитный кожух под перчаточным ящиком. Для этого раскручиваем два шурупа. Затем нажатием одним пальцем на себя защелки этого кожуха тянем немножко вниз, и кожух снимается. Затем тянем просто на себя, и он вынимается из защелок, которые находятся ближе к моторному отсеку. Вот такой вот артикул этой детали. Затем необходимо раскрутить 3 шурупа, которые крепят корпус электродвигателя к корпусу отопительной установки. Плохо можно туда подлезть, чтобы снять, но тем не менее. Вот слева был один шуруп, справа, видите, второй уже открученный. Вот он слева. И еще один ближе к мотору, вот за проводом. 3 шурупа. Раскручиваем, и двигатель падает вам в руку. Затем вынимаем разъемчик питания этого электродвигателя. И вот он, этот мотор в сборе у вас в руках. Затем вот эти вот защелочки нужно в общем раскрепить путем поддевания отверткой. Не переживайте, пластик здесь мягкий. Вот так поддеваем и потихоньку смещаем его в сторону снятия. Лучше начинать с маленьких клипс, вот с этих. И тогда равномерно по всему периметру эти защелки раскрепляются, и защитный кожух снимается. Получаем доступ к электродвигателю. Для того, чтобы просто смазать, этого достаточно. Ну, то есть почистить, смазать. Но я иду дальше, поэтому буду разбирать тоже дальше. Снимаю крыльчатку. Здесь такая вот шпоночка. Ее просто сбиваем, можно плоскогубцами. Вот такая вот она. И затем легким постукиванием, держа за крыльчатку эту конструкцию всю, бьем по центру, по оси электродвигателя. Должно слезть. Если не получается, можно немножко феном нагреть или на солнце подержать. Затем берем наставочку, делаем такое приспособление. Вот, и бьем по штоку дальше. Бьем не сильно, по чуть-чуть. Шток легко вынимается, если он не заржавел, конечно. Затем ловим снизу двигатель, потому что он может резко выпасть. И в принципе все, двигатель у вас в руках. Вот такой вот двигатель. Вот его артикул, если кто хочет просто заменить. Но я менять не хочу. Вот продукты, которые появились во время эксплуатации этого двигателя. Продукты износа щеток, трущихся, в общем-то, деталей. Чтобы по минимуму, значит, можно хорошенечко помыть, все там продуть и смазать каким-то моторным маслом и собрать обратно. В принципе, пищать он перестанет. Некоторые говорят на год, некоторым на неделю хватает. То есть я понимаю, что это в связи с тем, сколько у кого этот двигатель проработал. Я же решил этот двигатель разобрать и провести более глубокую процедуру. Для этого я решил в верхней части этого электродвигателя с противоположной части от щеток раскрепить вот эту вот пластину с подшипником скольжения. Для этого я взял отвертку и просто разжал запрессованные части корпуса этого электродвигателя. Помечаем место, как устанавливается эта пластина, и вынимаем якорь. Вот внутри видно, сколько там грязи, пыли. Это, конечно, ВДшечкой промываем, очищаем, продуваем и высушиваем. Дальше я знаю по форумам, что люди устраняли скрип, посторонний шум
за счет того, что чистили пластины якоря, вот коллекторные пластины. Взял я сначала одну наждачку, потом другую, закрепил якорь обязательно в дрели. И во время того, как крутился якорь в дрели, я подкладывал наждачку и немножко чистил пластины коллектора. Снимаем щетки, ну точнее не полностью снимаем, а вынимаем пружинки, которые надавливают на щетки. Это нужно будет для того, чтобы собрать обратно. Потом смазываем уже подготовленный якорь. Вот в это место берем масло для коробки передач, я взял, а здесь литола. За счет того, что вот в этих втулках есть такой потай, фазочка, смазка здесь немножко будет оставаться. И это хорошо. Когда щетки не мешают уже, на них пружинки не давят, мы собираем все обратно. В этом корпусе я вижу, что была какая-то влага, и я решил, что когда собирается здесь конденсат, лучше сделать такое отверстие, пускай он себе просто скапливает. Затем берем стаместочку и вот, молоточком постукивая, делаем обратно такие загусеницы, чтобы закрепить верхнюю часть двигателя, этот держатель, на место, в котором находится верхний подшипник скольжения. Потом берем зубило и еще разочек проходимся по этим же местам, дабы улучшить это крепление, ну, фиксацию этой пластины. Вот так должно получиться, практически как заводское. Устанавливаем назад пружинки, которые давят на щетки. Ну и в принципе все. Если есть желание и время, можно крыльчатку почистить. Вы видите, что она не в лучшем состоянии у меня. И думаю, у вас такая же будет ситуация, если автомобиль уже проехал более 50 тысяч километров, допустим. Если 100, так эта процедура вообще обязательно. Лучший способ, конечно, это все-таки мочалочкой. Щетка не очень хорошо вытирает. Вот я взял еще вот такой вот, придумал ведерко с мыльным раствором для дезинфекции. Взял зубную щеточку и каждую лопасть очистил. Но лучше всего чистить, конечно, вот мочалкой. Я отрезал кусочек. Так быстрее и качественнее получается. Вот такая вот грязная вода остается после крыльчатки. Сушим крыльчаточку. А пока сохнет крыльчатка, переворачиваем вот эти упоры резиновые вверх ногами, поскольку одна из сторон упоров уже работала долгое время. Затем собираем двигатель в обратном порядке. Для установки шпонки лучше воспользоваться плоскогубцами. Вот таким вот образом. Ну и перед тем, как установить электродвигатель в отопитель, я решил вот проверить его, не устанавливая в сам корпус. Ну, то есть включил разные обороты и посмотрел, как он себя ведет. Убедившись, что все в порядке, установил его на место. Посторонних звуков нет. Понаблюдаем в процессе, как он будет работать. Ну а вам за просмотр спасибо. Если кому было полезно видео, ставьте лайки. Всем пока, всего доброго.